Дуже вам дякую за підтримку. Дякую, яка благодійного фонду Правозахисник нашого дарничанина, мешканця усієї вулиці Заслонова. Сьогодні ми маємо це свято. Я хочу запросити вас на сцену, Юрій Анатолійович. Привітайте своїх дарничанин. Добрый вечер, дарничане. Я Юрий Анатольевич Сулыга, ваш сосед, который живет вот в этом доме. И все 43 года наблюдал за вот этой елочкой. Но в этом году, я вам открою секрет, елочки могло бы у нас и не быть. И когда ко мне обратились мои соседи, дети, как к ревнуку фонда, с просьбой, поставьте нам елочку. Слава Богу, нашлись меценаты, Александр Иванович нам помог, и мы поставили эту елочку. Что я хотел бы я вам пожелать в следующем году? В следующем году первое – это мирного неба над головой. Второе, чтобы ваши детки все были здоровы. Детки, чтобы все были здоровы. Знаете, родители, для родителей это самое важное. И всего-всего того, что сами себе пожелаете. Я вас люблю, уважаемые дарничане. Искренне ваш.